Ехим. Я вас приветствую, друзья. Сегодня у меня Спасибо. в гостях Аят Идигов, председатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, и офицер отставки ВМС США Гарри Юрий Табах. Я вас, друзья, приветствую. Спасибо, что согласились принять участие. Вы два человека, которыми я горжусь своим знакомством, своей дружбой с вами. Вы два человека, которые делаете для своих народов очень ценное, причем всей своей жизнью, это самое важное. И вы для меня пример для подражания. Хорошо, спасибо, что согласились, и я рад, что вы познакомились наконец, лично познакомились. Спасибо. Спасибо, Спасибо. Баркал. Аслан, также рад тебя очень видеть, всегда рад тебя видеть. И спасибо, что ты меня пригласил и познакомишь с еще хорошим человеком. Плюс. И я тоже благодарю тебя, Аслан, за это. Так что, наверное, давайте перейдем к нашим баранам. Да. О чем будем говорить, да, Аслан? Да. Ну, я немножко подготовился, я буду по очереди задавать вопросы. Гарри, я вам первому задам вопрос по поводу наших общих дел. И потом уже по ходу посмотрим, как будет развиваться наш разговор. Гарри Табах, вы очень много делаете в Украине, помогаете раненым и так далее. Это все видят, все наблюдают. Огромное вам спасибо от чеченца за то, что вы делаете для Украины. Это очень важно и ценно. И сразу перейдя к нашей теме разговора, я бы хотел задать вопрос по поводу, как мы знаем, западный мир и их лидер Соединенные Штаты Америки борются за демократию в мире, за права человека, за свободу личности, за то, чтобы люди не подвергались политическому преследованию и в целом в мире и на Кавказе в частности. И как эти общие ценности, за которые борются демократические Соединенные Штаты Америки и Чеченская демократическая Чеченская Республика Ичкерия, как эти общие усилия и ценности мы могли бы объединить для взаимополезного сотрудничества между Соединенными Штатами и Чеченской Республикой Ичкерия. Гарри, вам вопрос. Аслан, я думаю, мы это и делаем вот такими передачами, конференциями, но и действиями тоже. Потому что говорить это одно, вот мы за мир, мы за дружбу, за счастье детей, за справедливость, за демократию. Когда подходит время к делу, не видно этих людей, не видно никого. Вот такой яркий пример был, когда шло голосование в России президенты. Ну и, конечно же, никто не ожидал, и вот избрали Путина, да. А дело все было в том, что очень большие очереди выстроились перед посольствами. Ну, там можно говорить, что в России все подстроено, подделано, но когда на Западе, в Израиле, в Германии, в Соединенных Штатах Америки, в Польше, в балтийских странах выстроились огромные очереди перед российским посольством идти голосовать. И никого, и ни одного протестующего. Те люди, которые говорят: послушайте, посмотрите, сколько людей за Путина. То есть, если они поддерживают эту систему, будут они голосовать за него, не будут, это там протестующих не видели. То есть, похоже, что все шли голосовать. И никаких протестующих и не было. И этих людей никто не заставлял идти. То есть даже если они голосуют не за нее, они все равно поддерживают эту систему или доверяют ее. То есть что их голос будет посчитан. И только один человек больше с флагом Ичкерии бегал по другой стороне, и с таким, которого акцентом я уже научился узнавать, чеченским акцентом,
кричал. Я, правда, не помню, что он кричал, но я примерно догадываюсь, что он кричал против этого. И никто его не поддержал. Поэтому, конечно же, чтобы мы близились, надо, чтобы мы поддержки друг друга без участия во внутренней политике. Вот, например, поддерживайте демократическую систему Соединенных Штатов Америки. Почему? Потому что мы демократические, потому что у нас есть двухпартийная система, эти все. Неважно, за кого вы. Главное, что вы поддерживаете демократию. То же самое в Израиле. Неважно, за кого вы поддерживаете то или другое. Ту партию или такой подход. Главное, что мы поддерживаем этот процесс. То же самое в Украине. Зеленского ли вы или Порошенко ли вы поддерживаем то же самое и в Ичкерии. В Ичкерии мы должны участвовать в вашей внутренних политике, но в целом вы хотите быть демократической страной. У нас проблемы со звуком, Гарри, извини. У нас что-то вообще не тянет. Я вас слышу хорошо. Да, очень плохо обрывается. Я слышу, но иногда только. Шум. Да, шумы такие. Я слышу хорошо. Сейчас отлично, сейчас хорошо. Сейчас снова. Нормально? Ага. Вот. И насколько я понимаю, насколько я знаю, чеченские традиции, чеченский устрой жизни, то у вас как раз довольно-таки устойчивая и давнишняя демократия. То есть у вас есть старейшины, которые сходятся и решают, что правильно, что неправильно, как дальше жить вместе, чтобы не было розни, чтобы враги не захватили. Каждый несет какую-то часть или на башне службы, или вот старейшины, которых народ избирает, решает. То есть такая парламентарная система. Поэтому это очень хорошо. Но с другой стороны, конечно же, сложно. Очень сложно. Потому что всегда есть недовольные, всегда есть те, которые против, всегда есть темные силы, которые действуют против нас и не хотят. Я считаю, что чеченский народ должен быть один из самых главных голосов в демократическом мире. Во-первых, это геноцидный народ, который проходил не год, не два, не пять, а веками проходил борьбу за независимость. И это то, что в недавней истории мы никто в цивилизованном мире не обратили на геноцид этого народа, а теперь сидим и удивляемся, а что же происходит в Украине, а что же происходит в Израиле, а что же происходит в Косово. А потому мы все упустили этот момент, когда чеченский народ нас призывал обратить внимание на них из всех дел целого народа, и что их истребляют, над ними проводится геноцидное действие. А в чем соприкосновение мы на общие выгодных, полезных друг другу точках мы могли бы найти позицию, кроме мы демократы. Сейчас мир поделился на демократию и диктатуру, имперскую диктатуру. И ясно, что это усиливается. Гарри, что бы мы могли бы сделать такое, чтобы объединиться, чтобы найти интересы общие, чтобы взаимополезные? Общий интерес – это избавиться от Путина, избавиться от диктатуры в России, сделать многие народы там независимые от России. И, конечно же, у нас общее в том, что мы можем на это располагать на Кавказ в первую очередь. Еще такой остался свободолюбивый, там, видимо, крепостного права или не было, или так долго не было. То есть это свободолюбивый народ, и мы можем найти общую, что они будут в первых рядах из Российской Федерации и становиться независимым. И думаю, что среди кавказского народа в первую очередь
будут чеченцы, ингуши. Долго и большую цену они за это заплатят. Поэтому я думаю, что у нас, конечно же, у всех, кого бы вы ни взяли, это и украинцы, и чеченцы, и другие народы в России, и израильтяне, понимают, финансируют их главного врага Ирана, который хочет их уничтожить. Все исходит из Российской Федерации. Поэтому, конечно, это нас, любые чеченские нас всех объединяет. Опасность происходит сегодня из Кремля. У нас проблемы со звуком, шум какой-то. Вот, шум. У вас тоже, вы тоже так слышите? Выключить микрофон свой. Когда кто-то говорит, другие остальные отключить микрофон. У меня выключен, допустим. Я выключил. Какой-то шум вот издается, как будто, может, окно у вас открыто. Все, теперь шума нету. Я говорю, все, теперь я отключу, а Аслан включает. Шума нет, да. Шума нет. Да, шума не было. Ну, теперь вы зависли, Гарри. Вот сейчас отвисли. Ага, сейчас. Я сейчас не знаю, что делать, потому что было очень некачественный звук был. Вот то, что вы говорили, Гарри. Не знаю. Первый блин комом, как говорится. Не слышно. Но можем начать сначала. Но по времени как? Укладываемся? Укладываемся. Давайте. Давайте сначала тогда, Аят, попробуем сначала, чтобы, а то абсолютно некачественно звук. Ну, я все слышал, правда. Все было понятно. Пожалуйста, давайте сначала. Ну, я сначала. Для записи, чтобы. Но если Аят слышал, и все качественно было, то записалось качественно. Да? Ну, тогда оставим. Тогда я обрежу этот кусок, где мы тут обсуждаем, и потом сделаем из этого ролик. Мы уже обрезанные. Что? Я надеюсь, что вся наша компания уже обрезанная. Давайте перейдем к вопросу Аяду Идигову. Аяд, как известно, российская пропаганда утверждает, что чеченского государства не существует, что оно незаконно образовалось. Там, ну, все то же самое, что они сейчас говорят про Украину. Ну и вообще про любого, куда добирается их кирзовый сапог. Вы соратник, близкий друг Джохара Дудаева. Вы тот человек, который стояли у истоков становления нашего государства и продолжаете нести это знамя Чеченской Республики Ичкерия. Каждый раз, когда я сталкиваюсь с некоторыми пропагандистами, которые утверждают, что там Чеченская Республика, она часть России и так далее, я каждый раз их спрашиваю, покажите мне хоть один документ о том, что мы являемся частью вот этого Российской Федерации. Вы много раз говорили об этом, пожалуйста, Аяд, еще раз расскажите нам основные аспекты, даты становления нашего государства и по праву, в соответствии с международными нормами и принципами оно создано, не нарушая советскую конституцию. И, пожалуйста, вам слово, скажите, пожалуйста. Микрофон включить. Спасибо, Гарри, что вы так высказали. Все это было правильно. И мне приятно это слушать, вашу позицию. Но если говорить в целом о том, что произошло, и почему сегодня вот так происходит, мы понимаем, что действительно Россия, нынешняя Россия, это имперское государство, которое мы предупреждали еще раньше, еще в 90-м году, в 91-м году. Наш президент, и мы предупреждали, что это империя новая. Я, кстати, бывал и в Вашингтоне, в Нью-Йорке, и там вот встречался с некоторыми руководителями, политиками. Они говорили: не переживайте, скоро Россия станет демократической, и вашу проблему мы тоже решим. Вот такие были разговоры.
Мы тогда в душе не верили этому, не знали, как они могут ее сделать демократической, если там во главе оставались все те же коммунисты, те же имперцы. Было так. Вот начну с этого. Мы знаем, что Советский Союз – это страна, которая имела, скажем, смелость отказать в соблюдении современного международного права, в котором было сказано, что все государства после Второй мировой войны принимают современное международное право, устав ООН, которое говорилось и которое на основе свободы личности, которая жизнилась для того, чтобы создать современная, значит, декларация прав человека. И там главное было то, что свобода личности предполагала то, что человек имеет право там получать информацию, имеет право на социальную защиту, имеет право свободу от политического преследования. А на этой основе предполагалось, что и в этих странах народы будут избирать, при таких условиях будут избирать свою власть, и народы будут действовать так, как они заблагорассудятся, собственно говоря, как народ, как это есть во всех демократических странах. Кстати, вы правильно сказали, что наша республика, наш народ веками жил вот по такому принципу. У нас, правда, не было одного момента, у нас не было инструмента насилия, и насилие в нашей стране, республике, всегда было то, что изгонялся тот, кто нарушал наши правила. Вот так было. А так вот собирался Мехкел, это был, значит, как бы парламент, который должен был приносить вердикт того или иного решения дальше пути. И веками мы жили, у нас не было никогда ни князей, ни рабов. Вот такой народ, такой отличительный, можно сказать, это наша вековая такая традиция. И то, что вот сейчас вот такая вот система после Второй мировой войны была принималась и говорила, что так должно быть, все страны и, скажем, демократические страны, они приняли в эту за основу. И, как видите, на западных странах, в той же, скажем, Японии и в Южной Корее, там, Тайване, там они избирают своих руководителей, и там развиты условия для того, чтобы была конкуренция, и чтобы самые передовые технологии, и люди могли решать свою проблему в этих странах. А если взять вот эти страны, как Советский Союз, который был тогда, он говорил, что мы не против этого, да, мы согласны с международным правом и все такое, но мы в первую очередь будем решать вопрос социальной защиты человека. То есть мы ему накормим, напоим, а потом мы ему дадим свободу личности. То есть они боялись, что во власти, если будет вот такой вот принцип, то тогда они не будут во власти. Ни Сталин, ни другие диктаторы во всех странах. Это был главный, по-моему, вопрос, который так не решался тогда в этих диктаторских странах. И эти страны развили эту ситуацию после Второй мировой войны. А эти поражения получили западные страны, которые буквально за 25 лет получили возможность развиться на конкретной основе, на той основе, которые помогали друг другу, и стали очень передовыми. Экономические, там товары и другое все было на самой высоте. Через 25 лет Германия какая стала, там другие страны, а Советский Союз вроде бы все ресурсы имел, и оставался только вот милитаризованной страной. Вся, значит, страна работала только на власть. Они, значит, готовились к войне, они хотели захватить весь мир, и это мы понимали. Мы, чеченцы, это понимали. Наши вот люди, которые были, мы понимали, это видели. И когда говорят сегодня, что вот Соединенные Штаты Америки, вот есть там, это они развалили нашу страну, да, это отчасти верно. Отчасти верно, потому что Соединенные Штаты Америки и Запад работали на то, чтобы, значит, вот эта свобода личности главенствовала, и чтобы в этих странах была такая свобода развиваться. А в Советском Союзе не было никаких возможностей в этом деле. Он приходил на работу, уходил, приходил на работу, уходил, и в конечном итоге оказывался
значит, полностью зависим от того, что ему закупает за эти продукты, за эти ресурсы в Америке, в Канаде, ну, я имею в виду в США, или в других закупает, а когда цены на все это упали, то, оказывается, этот Советский Союз не мог ничего сделать для того, чтобы накормить этот народ, и даже не было никаких продуктов и товаров. В магазинах лежали одни синие курицы и селедка. И тогда было, вы, наверное, знаете, Гарри, тогда было что? Тогда было, что ничего не получалось, мы стояли в очередях. Я был мальчик, и в очередях за хлебом стоял с талонами. Километровые очереди были. Так это что такая страна? И пришел момент, когда все поняли, что эта страна не может так вот, в такой стране жить нельзя. Вот что было. И тогда, когда вот это все случилось, все поняли, что что-то не то происходит. Я говорю, изнутри это все. И тогда что получилось? Мы видели, Горбачев пришел и решил сделать изменения. Эти изменения были связаны, наверное, сегодня Советский Союз и Россия об этом не говорит. Тогда он, значит, в 90-м году в апреле принял 3 закона СССР, согласно которым он решил пойти по пути демократии, перестройка и свобода, там, как там говорит, так? И здесь что вкладывалось? Вкладывалось, что все республики, которые, народы, которые в Советском Союзе, они становятся все равными. То есть он шел к тому, чтобы, значит, свободу личности дать. То есть все народы стали, значит, Советский Союз было 15 союзов республик и 20 автономных. Они стали по этому закону равными, с одинаковым статусом, их стало 35, а 3 республики Советский Союз признал независимых, а стало 32. Вот я там, потому что ты задаешь вопрос, отвечаю. Их стало 32, и тогда, когда этот процесс даже прошел, был референдум в Советском Союзе о сохранении этой территории, то они создали этот ГГЧП против Горбачева, там и закрутили все это, и ГГЧ проиграл, этим моментом Ельцин воспользовался, перехватил инициативу и захватил власть, и хотел стать во главе СССР. Мне пришлось сталкиваться с этими лидерами, потому что на переговорах где-то я остался. Оказывается, он хотел стать во власти, но другие республики, которые видели, не хотели, он же даже издал указ о том, что переподчинил себе все министерства, в том числе Союзный Совет Союза. Указ он издал номер 61. И в этот момент он как бы становился главой Совета Союза вместо Горбачева. Это дело у нее прошло, потому что было внутренний раздрай. И они пошли на путь, значит, по развалу Советского Союза. Они приняли это решение, и в 1991 году, в декабре, они заявили о том, что Советского Союза нет. И получилось так, раз Советского Союза нет, то все республики, которые были в составе СССР, они получились как бы, значит, в международном правовом поле. А в международном правовом поле, Гарри, вы знаете, что происходит? Здесь, если, скажем, эти народы хотят создать свое государство, при всех там условиях, которые у них есть, если эта страна не позволяет власть, то она не может быть государством. Да. Как вот в Испании было. Хотела Каталония стать, Испания не разрешила, она не стала. И так и тогда. Значит, если Советский Союз ушел, эти все республики, они стали государством, в принципе. Но они должны были наполнить все свои условия, атрибутика всей. Чеченский народ это сделал полностью. Значит, он принял референдум, значит, принял закон, избрал власть, значит, было создано, значит, парламент, были приняты законы. Мы жили в этой стране и начали развиваться, и хотели жить мирно и с этой РСФСР. Но РСФСР не хотел этого, мы уже тогда это чувствовали, знали. И наш президент об этом тоже говорил. Что же делать? В этом случае, если этого ничего с ними не получается, переговоры, они мутили. В конечном итоге и Жохар Дудаев говорил, давайте сядем за стол переговоров. Они не хотели. Они хотели, у них была, значит, задумка, мы об этом знали, о возрождении, значит, этой империи, которую они не смогли под Ельцина подвести, снова ее, то ли политическим, правовым путем, в кавычках, или военным. И вот это сегодня происходит на территории, скажем, бывшего Советского Союза.
И мы вот тогда, вот, когда создав свое государство, мы со всеми там атрибутиками, которые есть и в соответствии с международным правом, начали действовать, они на нас, как на самое слабое звено, напали и решили нас уничтожить, чтобы показать пример другим. Но здесь они замкнулись, потому что наш народ, и мы выступили, и 5 раз на нас была агрессия, и в этих 5 агрессиях, значит, 4 агрессиях мы побеждали. Правовым путем, там, другим путем, значит, политическим путем. А в 4-й агрессии полностью победили эту российскую армию, поставили, и она вывела, а потом они начали нас забрасывать ракетами, бомбами, уничтожать наш народ, и они вынуждены были уже тогда из-под этих бомб уйти. Вот так вот они захватили нашу территорию и стали сегодня содержать там марионеточное государство, то есть монархический режим. Вот после этого, когда вот это все случилось, мы продолжаем снова ту же борьбу. Нашего первого президента, второго, третьего, там всех наших президентов они убили. И я хочу сказать, Гарри, что мы действуем строго в рамках современного международного права, нашей Конституции, которая в первой статье написано, что это суверенное, независимое демократическое правовое государство. На это, в принципе, мы держимся и продолжаем сегодня тоже борьбу эту вести и на Западе. Ну, вот такой вот экскурс небольшой. Если будут у вас непонятные вопросы, конечно, я могу ответить на любой в этом случае вопрос и сказать, что это такое. Сегодня то, что вот нас тогда, когда мы признали, мы создали свое государство, приняли Конституцию, нас Грузия сразу признала. После этого долгие годы вот этой войны, которая была, затем нас признала сейчас Украина. Она признала нас как оккупированную территорию, чеченско-узбекский геноцид. Это большое дело, и мы должны это ценить. Хотя многие наши некоторые деятели, одни говорят, это не надо было признавать, другие говорят, что это не так, третьи там еще придумают. Но с точки зрения международного права даже косвенное признание считается признанием. А это тем более. И мы над этим боремся сейчас. Мы надеемся, что Украина победит, и дальше мы вот будем в этом вопросе делать все возможное от нас на Западе, объединяя наши усилия, хотя на Западе и, скажем, везде и всюду действует сегодня агентура России. Она раздробляет наше сопротивление, она действует против нас. Чтобы дальше не говорить, я остановлюсь. Гарри, если есть вопросы, пожалуйста, я отвечу на вопросы ваши. Спасибо. Спасибо огромное. Интересно, и мне это уже не один раз Аслан объяснял, но я думаю, что нашим зрителям, слушателям тоже было это интересно. Дело в том, что когда-то мне задали вопрос между Украиной и Чечней, я сказал, Чечня это внутри России, а Украина это как бы отдельно. И вот так, я так познакомился с Асланом, и он мне написал, что это неправда, прислал мне чартер ООН, решение, где Чечня это отдельное государство, это было решено, это было проголосовано Ассамблеей ООН и так далее, что это происходило. Ну и, конечно же, вот это вот нужно доносить, потому что большинство людей не знают, не понимают, и никогда Чечня, ну, им никогда никто не доносил про Чечню, кроме того, что вот российская агентура, которая работала, что это террористы, все, дети, женщины, старики, все террористы, чеченцы, вот, да, слышишь, чеченец, ты уже шарахаешься. Ну, по сравнению с Хамасом или Хазбуллой, которые не террористические организации, а чеченцы террористы. И это же, конечно, мы видим такую работу КГБшную, в которой она очень преуспевает в этом отношении. Мы видим, что нету никаких протестов, и не было никаких протестов, когда уничтожался, правда, уничтожался чеченский народ, и города, и села в Чечне сравнивались с землей, где брали заложников, никаких протестов перед российским посольством не было, как и сейчас из-за Украины никаких перед российскими посольствами нет протестов, никто себя не сжигает, у нас на кампусах, в университетах нету никаких протестов за Чечню, за Балучистан, за курдов, ну и за многих других, тоже мусульмане. Кроме у нас есть одна только вот такая группа людей, за которых все очень сильно переживают, это
палестинцы, хотя уже 80 лет, как они существуют, и вот никак проблему эту решить не могут. А про чеченцев уже никто и не слышит, уже никто и не говорит. На Западе, я имею в виду. А если и поднимается какой-то вопрос, то сразу же уходят от этого, сразу же не дают им говорить. Ну, далеко ходить не будем. Мы с Асланом участвовали в Европейском экономическом форуме, где Аслану не дали говорить. И если те, кто вступился там где-то и как-то пытался, то больше они тоже туда не приглашены в следующие форумы. Хотя это вопрос, который надо поднимать. Но деньги есть деньги, и те, кто платят, те и танцуют, как говорится. Потому что что важнее? Российская нефть и газ или какая-то там Чечня или Украина в том числе. Так что мы видим. Поэтому, конечно же, это очень важно, что делает Аслан, что он пытается нас всех объединить, пытается донести до всех, что у нас единый враг, что если мы будем все вместе, мы заодно. А вот все те, которые пытаются нас разъединить, разругать, дезинформации или еще чем-то, или основывая это на каких-то эти живут на этой горе, эти живут на той горе, эти молятся так Богу, эти молятся сяк Богу, эти говорят не на том языке, эти поклоняются Путину, а эти нет. Нет, конечно же, это вносит рознь в нас. А в принципе у нас есть очень одна сильная вещь, которую мы все разделяем. Я считаю, это то, что у нас есть вера во Всевышнего и любовь к свободе и независимости. И вот это то, что нас всех должно объединять, а не то, как мы говорим, как мы делаем, и какой длины борода у Аслана. Спасибо. Да, пожалуйста. Да, правильно, я согласен с тем, что вы сказали. Гарри, это так и должно быть. И Аслану спасибо за это. Уже наше знакомство, это уже есть какая-то работа, это продвижение, люди услышат нас. И я надеюсь, что то, что происходило и в Израиле, вот это Хамас напал, развязал эту ситуацию тогда, как раз-таки в пользу Кремля. А когда на нас нападал этот Кремль, они говорили, что надо, чтобы Чечня была в составе России, это внутреннее дело. Мы эти все моменты помним, знаем хорошо. Мы делали по этому поводу разные высказывания, наши люди. В то же время мы считаем, что необходимо, чтобы там, на Ближнем Востоке, Израиль и эти страны как-то пришли к согласию, чтобы это все было как-то успокоено. Кому это выгодно, вот это противоречие, кому это сегодня, можно сказать, навязывает, кто это навязывает, видимо, есть какие-то силы. Я надеюсь, что там придет какой-то мир, хотя бы спокойный мир, и какие-то агрессивные, скажем, реакционные силы, что положат им дальше препятствие будет сделано. Но что это такое разбираться, это очень сложный вопрос, конечно, но мы считаем вот так вот, наша позиция такая. То, что у нас происходит, примерно такое же, что, допустим, в этом регионе, на Кавказе, нас пытаются изобразить и фанатиков, и изобразить из наших и экстремистов, сепаратистов. То, что вот Аслан говорил, что якобы мы являемся частью России, говорят многие. И русские особенно об этом говорят. Но мы никогда не были частью этой России, потому что мы создали свое государство, уже, значит, будучи еще в Советском Союзе, а мы не могли быть признаны, пока нам не разрешал Советский Союз создать свое государство. Когда исчез этот Советский Союз, Грузия из нас признала. А нынешняя Российская Федерация России, ее не было тогда, когда мы были признаны, и она была тогда РСФСР. А она начала формироваться только с 31 марта 1991
91 года, а Второго. мы уже были как государство уже тогда и признаны были. Да. И через 1,5-2 года, когда они начали, значит, затянули эту новую Российскую Федерацию России незаконным способом и приняли новую себе конституцию, в которую вписали нашу республику как часть России, Чеченская республика, мы переименовали ее часть Чеченской республики Ичкерия из 16 января 1994 года. Вот с этого момента мы, значит, все документы, которые и высказывания, которые говорится о нашей стране, это Чеченская республика Ичкерия. А если говорится Чеченская республика, это идет речь этих людей о том, что эта территория является частью России. Не понимая этого, многие наши, некоторые люди ошибаются, а вот те политические деятели, которые принимают разные документы, эти документы принимают намеренно, зная, потому что по этому поводу, значит, уже приняты соответствующие решения. Да, конечно, я бы, конечно, мог об этом сказать и дальше, что сейчас делать. Мне кажется, что сейчас, Гарри, вы вот находясь в Америке, мы здесь в Европе, могли бы какую-то там, значит, кампанию организовать, я имею в виду информационную или совместно действовать, и чтобы в Америке информация о нас доходила. Мы по этому вопросу много работали, я в многих местах выступал. Нет ни одной практически, мне кажется, международной организации, где я много раз не выступал. И здесь в Женеве, и там в Америке, и в Совете Европы, в Европарламенте. Но голос одного человека, или там десятки наших, или тысячи наших, это ничто по сравнению с тем, что Россия день и ночь тысячами, сотнями по всему миру, через все свои посольства, через всю эту огромную работу ведет. У них и деньги, и все. Но сломиться, прогнуться и сказать, да, мы виновны во всем этом, сказать мы не хотим и не позволим. Потому что тогда, если мы соглашаемся, получается, как Россия говорила, мы являемся частью России, мы сепаратисты, бандиты, и оказывается, мы во всем виноваты и оправдываем этот Кремль. Мы его не оправдываем и не будем оправдывать и сегодня. Но есть люди среди нас, которые, не понимая или понимая, работая на них, этими вещами занимаются, но которых мы призываем вернуться в конституционное поле, чтобы мы работали единой целью. Вот такие вот проблемы стоят, и чтобы их решить, нам, конечно, нужен, чтобы наш голос звучал и в Америке, если бы это будет доступно, скажем, там власти, и в других странах. Вот такая ситуация сейчас. Дарья. Да, абсолютно с вами согласен. Я считаю, что не только ваш голос должен быть слышен, а наш голос тоже должен быть слышен за вас. Да. Ваш голос должен быть за нас. То есть мы должны работать все вместе. В первую очередь объяснять. Вот я очень часто объясняю, думаю, что я убедил или поправил очень многих людей, и они переняли это, что нельзя называть тех чеченцев, которые воюют на стороне России, чеченцами. Называть их надо кадыровцами, допустим. Да, это вот такое было. Я думаю, что сегодня уже многие люди переняли, что они называют их кадыровцами, а чеченцы на правильной стороне истории. И это поэтому это не только у вас, люди, это и у нас, и у евреев, и у американцев, и у украинцев, и у израильтян. Везде есть люди, которые не со зла, они не понимают, не беря, конечно, Кадырова, как делают. Нет, микрофон, пожалуйста, выключи. Умышленно. Он бандит, известный. А те люди, которые многие начинают изучать, потому что они услышали это, и они поверили, потому что это кто-то сказал, где-то сказал. Поэтому если я буду говорить, что там мусульмане не правы или арабы плохие, люди скажут, и Гарри, он американец, он еврей, а что он еще должен сказать? А если я наоборот говорю, подождите, у меня есть прекрасные друзья, близкие мне, родные мне люди чеченцы, у меня есть в Одессе Ахмед, который мне объясняет очень часто про ислам.
чеченец. У меня есть близкий мне товарищ араб, который, кстати, думает, что он одессит тоже. И когда я говорю за них, говорю, нет, не все, не так нельзя. То же самое делает, это намного имеет больше аффекта и эффекта, когда это делает человек с другой стороны. И вот Аслан, который тоже попадает ему частенько за это, когда он говорит, братья, те, которые настоящие мусульмане, не ведитесь на это неправда, помните, что евреи там и чеченцы прожили тысячелетиями вместе, в мире и согласии, что когда такое горе и такая трагедия в 23 февраля 1944 года случилось с чеченцами, это были евреи, которые сказали, прокляты будут до 7-го колена, кто будет грабить чеченцев и въезжать в их дома и так далее, что сохранять, что они вернутся в один день, вернуть. Надо помнить, грузин надо помнить добро, которое делают эти люди, а не слушать этих. Но всегда надо тоже задать себе вопрос, а почему это случилось с нами? А почему в это время? Вот Андрей Николаевич Ларионов, он частенько задает вопрос, а почему сейчас? Почему сейчас судят все эти суды над Трампом, когда могли они это сделать 5 лет тому назад? Почему сейчас? Почему сейчас? Почему тогда произошла война в Чечне? Почему она разгорелась? Просто потому, что Чечня захотела быть независимой, просто так много там республик было, но почему они разожгли такую кровавую войну и геноцид над народом? А может быть, потому что там проходил трубопровод нефтяной, и только россияне могут им командовать, и это только им он принадлежит, ни с кем делиться этим они хотят. Почему сейчас Хамас так себя повел, и Иран так повел по отношению к Израилю? Может быть, потому что там нашли газ в Израиле, и они сделали договора, огромные контракты подписали с Европой, с Италией, с Испанией, что они будут поставлять теперь газ в Европу, а не Россия. И вот когда ты увидишь, что все эти вещи, я могу продолжать так, что эти все вещи, они сходятся по времени и действиям, которые также происходят, что это не только потому, что эти люди хотят свободу или независимость или еще что-то, а потому что еще, что это они не смогут воровать, они не смогут грабить эти народы таким образом. То есть это имперская идеология. Грабить свой народ, людей, которых вы завоевали, колонии. То есть обходиться с другими нациями, как с колониями. Да, я согласен с вами. Извини, Аслан, да, согласен, правы в этом отношении. Здесь, кроме там этой политики и этого международного права, еще интересы. И за счет этих интересов, за счет этих денег, экономическая вот эта ситуация, она как бы является подоплекой для того, чтобы вот эти войны развязывать и сохранить эти системы. Здесь вы правы, и мне кажется, что мы должны как-то вот здесь искать то, что вы сказали, очень верно, что надо, чтобы эти вопросы поднимали не только, допустим, мы, чеченцы, поэтому мы ищем друзей наших и в Америке, и в других странах. Вот в Америке у меня был такой хороший приятель Виктор Рабаев. Я помню, вы с ним видели интересные переговоры там или что-то там было. Он мой очень хороший был приятель, мы долго с ним общались. Извините, что я вас перебиваю. Да, это его дедушка. Я сначала думал, что это собранный образ этого раввина. Нет, это оказалось, что правда. Был такой раввин в 1944 году. Это был его дедушка, который сказал, что будут все прокляты, кто до 7-го колена, если будут грабить чеченцев, что мы с ними веками жили вместе, это наши братья, это наши товарищи, и что все их вещи и их дома сохранять, и когда они вернутся, им все вернуть. Насколько я понимаю, так было и сделано. Было все возвращено тем, кто вернулся из ссылки. То есть никто не грабил. Это его дед Рабаева. Да, он до сих пор здесь, недалеко от меня живет. Я его искал 5 лет.
а он живет Ну, вот знаете, это правда, потому что у нас вообще все чеченцы, которые вернулись, их дома и все, что было занято другими там соседними представителями других народов, с них приходилось выбивать там с трудом. А вот евреи, которые были, они ни один дом не заняли, и это отмечалось в нашем народе открыто. Что вот евреи ни один дом не заняли, наоборот, даже что там было, возвращали. Это общеизвестно было у нас. Так что здесь в этом вопросе была какая-то солидарность. Они знали, что с нами происходит, и этому делу содействовали. Одно время было, когда мы с Рабаевым тоже как-то общались, и он там был как-то настроен критически. А потом, когда я ему разъяснил кое-какие там вопросы, он совершенно изменился, и мы с ним общались потом. Он мне даже книгу свою прислал. Потом он куда-то пропал, я не смог с ним связаться. Но передайте ему от меня большой привет. Я очень-очень его уважаю за те действия, которые он тогда вот в нужный момент выступал и говорил. Так что вот такое дело, это уже у нас есть цепочка. Я думаю, что он увидит эту программу. Так, уважаемые Аят, уважаемые Гарри, очень мне понравилось, что вы друг с другом общаетесь. Я надеюсь, это будет наша не последняя встреча. Я на этом хочу завершить наш сегодняшний стрим. Не хочу больше пользоваться вашей добротой и забирать ваше время. Обязательно, я надеюсь, еще раз мы соберемся. И с Виктором Рабаевым тоже вместе, кстати говоря, было бы очень интересно провести вместе. Спасибо вам большое. Аят Баркал Хундейре, спасибо тебе большое. Микрофон у тебя выключен, и у тебя тоже, Гарри, и тебе огромное спасибо. Спасибо, Гарри, спасибо вам. Привет всем, удачи во всех наших делах, справедливо. Удачи вам. Спасибо, я вырезать не буду, как есть выкладываю, даже если будут небольшие прорехи. Давайте. Все. Хорошо. Адикюэль, Машваль, до свидания. До свидания.